смотрите новости, в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. Коротко о главных темах к этому часу. Большая работа на Дальнем Востоке. Авиакомпания «Аврора» увеличивает количество маршрутов. Расширение возможностей для реализации якутянок. В республике стартовал Год матери. Детокс на сутки или зависимость современных условий. Расскажем о явлении интернет-зависимости и возможных способах борьбы с этой привычкой. Московская школьница выпала с 22-го этажа и осталась жива. Напомним, 29 января в Москве на Загорьевской улице из окна 22-го этажа выпала учащаяся школы. Сейчас она находится под наблюдением врачей. Перейдем к эпид-обстановке в республике. Свыше 1000 пациентов с коронавирусом выздоровели в республике за прошедшие сутки. Всего на 30 января выявлено 2623 случая инфицирования коронавирусом, из них в Якутске 1819. У большинства заболевших регистрируется легкое течение заболевания, что обусловлено в первую очередь вакцинацией. Дополнительно свыше 7 миллиардов рублей выделили регионам на поддержку поликлиник, работающих по системе обязательного медицинского страхования. Решение принято в связи с распространением нового штамма коронавируса «Омикрон». Средства позволят сосредоточить дополнительные ресурсы на противодействии инфекции. В Якутии, в частности, на эти цели выделено около 130 миллионов рублей. Однако амбулаторный центр в Триумфе уже успело посетить около 5000 человек. Кроме того, по состоянию на 12 часов 30 января было принято 424 пациента. Напомним, 27 января на базе Центра спортивной подготовки «Триумф» открылся амбулаторный центр, где можно бесплатно сдать тест на ковид, а также получить консультацию врача. За первый день работы центр принял 2300 человек. К другим темам. Программа социально значимых рейсов единой дальневосточной авиакомпании «Аврора» в этом году увеличится до 36 маршрутов. Отмечается, что обновление авиапарка за счет приобретения новых отечественных самолетов начнется уже в этом году. Запланировано поступление 4 новых самолетов «Сухой Суперджет-100», которые будут использоваться для выполнения рейсов по социально значимым маршрутам. Напомним, единая дальневосточная авиакомпания «Аврора» создана по поручению президента России Владимира Путина. Ее целью является повышение доступности и обеспечение возможности жителей Дальнего Востока добираться как до центральных территорий России, так и между дальневосточными городами. Ну а в Якутии стартовал Год матери, объявленный главой республики Айсеном Николаевым. По мнению руководителя региона, этот год должен расширить возможности для самореализации якутянок, и правительству поручено принять решения по наиболее острым вопросам для многодетных и приемных семей, по сохранению здоровья матерей, по их занятости и профессиональной востребованности. В течение 3 лет в Якутске будет построен Центр социальной помощи семье и детям. Напомним, в юбилейном для республики 22 году в Якутии введен целевой капитал «Дети столетия». С начала года родились уже более 700 маленьких якутян. Их семьи получили выплаты в размере 100 тысяч рублей. Также в республике утвердили логотип «Году матери». Эмблема разработана Конгресс-центром совместно с Минтруда региона. Образ матери, прародительницы рода и хранительницы очага издавна почитается и оберегается якутским народом. Поэтому в создании логотипа приложен труд не только дизайнеров, художников, но и историков, ученых и народных мастеров. При разработке орнамента изучали и использовали специальную литературу по якутской символике. Напомним, Айсен Николаев в год столетия якутской автономии объявил 22-й год Годом матери. А в Мегино-Кангаласском районе указом главы района Николая Старостина 22-й год дополнительно объявлен годом семьи. В селе Бютейдях Мегино-Кангаласского района семья Прокопьевых воспитывает 4 детей. Тему продолжат наши коллеги. Üçügey, iyiyim istimmişere. Üçügey, küregey toyuğa. Üçügey, iyiyim намын рета. Большая дружная семья Прокопьевых живут и работают в селе Бютейдях. Мама Нюргиана Семеновна занимается выпечкой, открыла свой семейный бизнес. Сейчас сидит по уходу за младшим сыном, которому 8 месяцев. Отец семейства Афанасий Юрьевич предоставляет услуги по распиловке мяса в селе. Как сельская семья мы работаем каждый год на сенокосе, заготавливаем дрова,
лед. С нашими родными мы содержим крупный рогатый скот. Также у нас есть лошади. А летом разводим свиней и кур, чтобы дети были заняты работой. В 2017 году на республиканском конкурсе сельских семей мы стали победителями и получили премию главы нашей республики. Я как хозяйка пеку торты, пиццы. Таким образом мы приносим дополнительный доход в нашу семью. Старшие дети активно занимаются спортом, помогают родителям по хозяйству. Увлекаюсь футболом. Летом с родными работаю на сенокосе. Зимой заготавливаем дрова. Лед. Вместе с отцом оказываем услуги распиловки мяса. Я в семье старшая дочь. Занимаюсь настольным теннисом. В будущем хочу заниматься теннисом профессионально. Люблю готовить с мамой. Помогаю маме по хозяйству. Семья имеет небольшое подсобное хозяйство. Нюргиана Семеновна сама любит иногда присматривать за хозяйством. Мы очень рады, что в нашей республике объявлен годом матери, а в Улусе год семьи. Таким образом, еще больше будет оказываться помощь молодым семьям, родителям. Мы хотим пожелать всем семьям нашей большой республики самое главное – здоровье, счастье и благополучие. Вот так дружно и весело молодая семья проживает в сельской местности, работают, развиваются. А мама, в свою очередь, радует своей теплотой, заботой и любовью. Гульнара Аммосова, Мегина Кангалаский, Улус. Сегодня, 30 января, Международный день без интернета. Ежегодно данное событие отмечают в последнее воскресенье января. Праздник посвящен борьбе с интернет-зависимостью. Мнение жителей столицы и специалиста-психолога об актуальности данной проблемы, а также о том, как можно побороть интернет-зависимость, узнавала наша коллега Марфирина Алексеева. Призыв к тому, чтобы устроить диету от интернета, актуален как никогда. В наше время представить себе мир без него уже невозможно, а отказаться полностью не имеет смысла. Интернет действительно облегчает нашу жизнь, дает нужную информацию, возможность поддерживать связь с друзьями и родственниками, живущими в других городах и странах. А сейчас, в период непростой эпидситуации, быть онлайн – это вынужденная мера. Интернет-зависимость – это навязчивое стремление использовать интернет и избыточное пользование им даже в тот период, когда он не требуется. Мы решили пообщаться с горожанами и узнать, способны ли они провести один день без интернета и как его прожить исключительно в реальном мире. Скажите, вы можете представить свой день осознанно без интернета вообще? Да. Чем вы занялись? Ну, книжку бы почитал и с друзьями бы повеселился. Все было бы абсолютно нормально. Нет. Почему? Не знаю. Потому что пользуюсь WhatsApp, Сбербанк онлайн, Instagram. Без этого никак. Осознанно один день, да, я могу представить такой день без интернета. Что посоветовали, допустим? Посоветовали читать книги. Ну, не знаю, я вот обычно читаю книги. Без интернета? Нет, наверное, уже. От чего? Потому что работаю очень нужно и вообще. И вместо даже книг мы стали читать по интернету и так далее. Могу. А чем вы занялись? Есть чем заняться. Ну, а если так немножко порассуждать, чем можно заменить, допустим, обычно в нашей современной жизни день интернет? Без интернета общение с людьми. Однозначно нет, но если принимать как вызов, то один день, да, продержаться можно. Но, скорее всего, провел бы на природе, чтобы отвлечься. Опрос показал, что не все люди готовы устроить себе детокс от интернета. А теперь послушаем, что думают представители разных поколений по поводу того, как интернет влияет на человека. Зависимость. Ага. Уже невозможно, например, дети целыми днями сидят, здоровье теряют и так далее. Это зависимость, короче, не встаешь, там, не убираешь дома, например. Потом еще лень и все такое проявляется. Затягивает, да? Да, вот еще. Ну вот здоровье у тебя, например, ухудшается. Ну, не держишь себя в форме и все такое. Ну, домашним становишься, получается. Со слов психологов, на сегодняшний день особенно актуальна зависимость у подростков и молодежи. Данный недуг провоцирует психологические расстройства и неврологические осложнения. Выделяют следующие психологические симптомы интернет-аддикции.
отрицание, сопровождается отсутствием критичности по отношению к своей проблеме. Ребенок не видит в чрезмерном увлечении компьютером ничего плохого. Следующий симптом характеризуется добровольным отказом от повседневных дел в реальной жизни в пользу интернета. Далее ребенок теряет чувство времени при работе за компьютером. Ему становится сложно контролировать свое поведение. При невозможности выйти в интернет появляется агрессивность и навязчивая тревожность. Интернет-зависимость в подростковой среде позволяет создать виртуальный образ, не соответствующий действительности. Это дает некую свободу самовыражения. Однако одновременно с этим ребенок теряет интерес к реальной жизни. Он забрасывает свои увлечения и отдаляется от друзей. Впоследствии у него могут возникнуть проблемы с адаптацией в коллективе. Совершенных методик с борьбой от интернет-зависимости еще не придумали, однако предпринять действенные меры может каждый. Нужно принять меры по устранению чувства одиночества в реальной жизни. Ребенку должно оказываться достаточное внимание со стороны родителей. Постарайтесь переключить вашего ребенка на другие увлечения. Подберите вместе дополнительные кружки или секции, которые заинтересовали ваше чадо. Конечно же, необходимо устранить внешние факторы, которые могли сподвигнуть на уход от реальности. Также необходимо на собственном примере показывать важность реальной жизни. Впервые интернет-зависимость как психическое расстройство описал американский врач Айвен Голдберг в 1995 году. Однако официальная медицина пока ее таковой не признает. При этом, по оценкам специалистов, данной патологией страдают порядка 6% пользователей по всему миру. Чтобы присоединиться к мировому флешмобу и на один день уйти в офлайн, стоит заранее подумать, чем себя занять. Марферина Алексеева, Семен Семенов, Якутск. Тем временем каталонский архитектор создал дом, который вырастает и уменьшается обратно за 6 минут. Механизм работает при помощи специального подъемника для поддержки конструкции. Подробности в следующем материале. Каталонский архитектор Микель Субирас в Монтагу-Тиош в провинции Жирона создал дом, который появляется и исчезает за 6 минут на склоне холма при помощи гидравлического подъемника для поддержки конструкции. Дом назвали «Выход». Это архитектурный проект Субираса и его команды из Биана Creative Lab, который включает в себя кабинет, кухню, туалет и гостиную. Эта модель представляет собой строение около 40 квадратных метров. У дома есть еще одна статичная часть, где находится небольшой кабинет, кухня, туалет и гостиная площадью около 40 квадратных метров. Архитектура этого здания предоставляет возможность адаптироваться к неблагоприятным погодным условиям, давая возможность быстро скрыться в нем, когда это необходимо. В конце концов, архитектура этого здания предоставляет нам возможность немного адаптироваться к погоде. То есть в неблагоприятных климатических условиях мы можем немного спрятаться, подобно животным. Ведь они прячут или выходят из своих убежищ в зависимости от того, что происходит снаружи. По словам архитектора, благодаря динамической конструкции и гидравлическому крану главная комната дома может быть полностью скрыта. Также часть комнаты с другой стороны может подниматься более чем на 6 метров от начальной точки. Хоккейные клюшки для кадетов, будущих игроков офицерской хоккейной лиги, сделали в рамках экологической программы «Вторая жизнь кремлевской елки». В прошлом году из древесины главной елки страны была создана серия эксклюзивных часов со словами благодарности врачам, работавшим в период пандемии коронавируса. Хвою главной елки страны передают в московский зоопарк. Отметим, данный проект реализуется Всероссийским обществом охраны природы при поддержке Управления делами президента Российской Федерации. К этому часу пока все. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. До встречи в следующих выпусках.